Сегодня у нас была гроза и сильный ветер. Вот что стало с теплицей. Оторвала лист сотового поликарбоната. Вот так вот. Ну, сейчас уже на небе, можно сказать, не облачко, солнышко. Вот такое вот получилось. Все прям оторвало. И здесь все веревки такие повыскакивали, они все вот за трубки были заделаны. Все веревки у меня упали. Ну, видимо, наверное, эту крышу, наверное, приподняла здорово. Все надо заново убрать. Согнула немножко лист, лишь бы не порвала. Вон там с той стороны порвала лист. Угу. Придется что-то заделывать тут как-то. Грядочки. Зато полила. Здесь сухо, а здесь сыро. Вот такие дела. Ветер был очень такой сильный. У нас там у соседа крышу, лист шифера снесло с крыши. Попробую туда закинуть. Ой, боюсь, порвется. Вот так закинула вроде. Да, вот здесь, конечно, даже до дыр. Жалко. Придется, как бы не пришлось бы менять лист. И вот там порвала. Ну, здесь пока заклею, может быть, чем-то. Надо прям срочно делать. Вот еще у нас тут полосы же настелены. Ну, чтобы трава не росла. Вот у нас тут все загнуло. Ну, ветер, конечно, был сильный. Здесь все загнуло. Вот это вот уронило. И вот даже вот воды сколько налила. Ну, буквально сколько там, полчаса было. Ну, зато теперь полила хорошо все. А боюсь тоже, как бы это не треснуло, когда падало. Да нет, вроде не треснуло, вроде целое. Ого. Все, опять чуть-чуть ветер подул. И лист опять выгнуло. Ну ладно, пусть пока так, что ли. Боюсь, сломает его совсем. Эх, натворил что. Ветер этот. И прибило землю, так сильно прибило. Морковочку здесь пололи. С этой теплицей уже был такой случай. Поставила я ее где-то в мае. Ну, наверное, лет 6 или 7 тому назад. В мае поставили, а в июне был тоже такой же вот сильный ураган. И у меня вырвало вот этот лист. Вот мы, получается, сделали тут железную такую вот по всей теплице. Но тоже это вырывало вот этот лист. Делали, сейчас вроде как бы не видно. Ну, вот там вот даже дырочка еще осталась немножко. Ну, не так сильно, конечно, как вот сейчас. Не знаю, с чем это связано. Возможно, вот у меня были двери открыты как раз в это время. И, наверное, как бы поток воздуха. Ему нужно было куда-то выйти, наверное. Вот вырвала лист вот так вот. Ну, что делать? Возможно, просто нужно закрывать двери перед грозой. Потому что всегда же, когда гроза надвигается, мы готовимся, закрываем окна плотно, двери.
Вот и с теплицей нужно было сделать то же самое. И не было бы ничего. Ну, тут Соня со мной, как всегда. Соня, Соня. Ну, вот так мы заделали теплицу. Железной полоской вот так вот сделали. С этой стороны и с этой стороны. Ну, лист, конечно, поломала. Ну, хотя бы будет держаться. Вот почти до низу, до самого. Сегодня 13 июня уже. А вот ветер сильный был 10-го. Вот мы вчера сделали. Ну, держаться будет. Ну, лист, конечно, менять все равно нужно будет. До конца сделали. Я не знаю, открывается верх теперь или нет. Испортили грядку, пока меняли. Жалко, конечно. И там вот упала на морковку. Укропа много очень повсходило вместе с морковкой. То есть вот рядочек морковки вот так вот идет. И укропа очень много. Там прямо целое поле укропа. Я думаю, прореживать, наверное, надо будет. Но опять же полоть нужно будет. Здесь садила вот кабачки. А, вот сходят уже. И кабачки уже сходят. И там сходят. Надо же еще. Вчера смотрела, не было. А здесь еще нет ничего. То есть кабачки будут. Хорошо. Поздновато, правда. Так, здесь горох посадила, тоже уже сходить начал. Полить надо будет. Здесь кто-то ходил, здесь я петрушку вообще-то садила. И вот след. Вот с этой стороны так вот. Сколько мух у меня здесь в теплице. Не знаю, открывается, нет. Открывается, да, хорошо. Открывается. Огурчики мои тут. Вот у этого огурчика желтенькие такие. Видите, листики какие? Желтая кайма. Но я уже удобрила. Поэтому я думаю, что в скором времени огурчики поправятся. Но вот они сразу я удобрила и сразу прям расти стали. А вот здесь почему-то огурчик у меня погиб. Не знаю, может быть, просто его, когда ветер был, может быть, как-то сломало его. Хотя вот не знаю, как будто бы он от корней просто вот подсох и все. Ну, там вроде нормально, тоже еще прополю. Ну, также капусту уже высадила. И зимнюю, и летнюю, вот июньская, которая ранняя. И цветную высадила. В общем, работы пока хватает в огороде. Ну, все лето это так. Ну, а пока на этом все. Подписывайтесь на мой канал. Всем пока.